Вот такую картину я сегодня обнаружила на недавно пересаженной орхидее «Золотой Будда». Смотрите, гниет лист. Что произошло и почему? Понятное дело, гниет лист высоко, вода сюда попасть не могла, потому что я орхидею не опрыскивала. Был только полив у этой орхидеи. Орхидею пересадили мы с вами буквально неделю назад. Почему такое иногда происходит с вновь пересаженными орхидеями? Мы орхидею пересадили. Понятное дело, орхидея сейчас направляет все силы, чтобы освоить горшок, прижиться в горшке, то есть где-то немножко иммунитет падает, и если есть скрытые заболевания, вялотекущие заболевания, вот в этот момент после пересадки они часто проявляются. То есть, скорее всего, растение уже боролось с заболеванием, скорее фузариоз это, а пересадкой силы ослабли, и видите, вот пожелтел лист. Сейчас будем с вами разбираться. В первую очередь нам с вами необходимо снять этот лист, чтобы посмотреть, есть ли точка гниение орхидеи. Но я уже вижу, смотрите, здесь цветонос. Мне кажется, за последнее время я вам показывала ситуации вот именно с гниением орхидей в центре ствола, и чаще всего там был цветонос, потому что когда прорастает цветонос, он повреждает здоровую ткань, есть микротрещины, как бы они ни подсыхали, но через эти микротрещины также могут проникать различные бактерии, грибки, и возникать заболевания у растений. Так, ну с этой стороны я вижу чисто. Видите, с этой конкретно стороны я сняла, ничего нет. Далее еще раз надо разделить лист, потому что я обхожу цветонос сейчас этот по кругу. Я его, конечно, может быть, подрежу до меньшего размера, но полностью, понятное дело, я его вырезать не смогу. Так, в эту сторону пошло у меня. Сейчас снимаю. Ну, здесь мы с вами присмотримся внимательнее, я вам так скажу. Сейчас. Еще раз. Так, будем искать, конечно, но визуально, знаете, я ничего не вижу. Вот еще есть часть листа, который я сниму. Все, я сняла полностью лист. Давайте с вами рассмотрим и попробуем найти, где может быть пятно. Придраться вот к этому, но оно сухое. Вот это вот не мокрое пятно, оно сухое и идет как раз-то возле цветоноса. Потому что вот, кручу я ее, верчу. Давайте с обратной стороны смотреть. Нету мокрого гниющего пятна, здесь нет. То есть, скорее всего, причиной как раз-то и является этот цветонос. Что в таком случае я делаю? Я стараюсь его максимально вырезать и это место закрыть фунгицидом. Так, сейчас взяла. Что-то я купила вот эти ножнички новые, наверное, буквально полгода назад. Выкладывала везде в соцсетях, в телеграм-канале у всех, когда их покупала. Да, они, конечно, острее, нежели были мои старые, но я ими недовольна. За полгода они у меня, знаете, опять уже затупились. Так, сейчас. Никак. Пока не режется. Опа! И вот смотрите, опять ответ на наш вопрос. Какого цвета этот цветонос? Видите, гниет, хотя он казался совершенно нам сухим. Видите, он черный. Гниет сам цветонос. Сам цветонос черный, он таким быть не должен. Когда цветонос здоровый, когда цветонос хороший, он высыхает, и мы его тут режем, тут просто сухая, светлая такая соломенная ткань. Видите, он черный. И вот здесь, вот тоже цветонос черный. Не надо его вырезать полностью. Ничего другого здесь не получится. Ну, не знаю, может быть, конечно, я лишусь этого листика, хотя мне этого бы не хотелось, конечно. Но посмотрим. Ох, как же тяжело мне его будет вырезать. Да, там, конечно, все черное. Вот я немножко, видите, открыла ткани, и я уже вижу, какое там все черное. Так. Хотелось бы мне, конечно, еще подрезать, чтобы меньше вырезать. Если бы я смогла полностью вырезать ножницами, мне, конечно, было бы намного легче. Потому что непосредственно вот этим вот пинцетом не берется ткань. Очень-очень тяжелая ткань вокруг вот этого цветоноса. Сейчас попробую отрезать, конечно. Раз, два, три. Нажимаю. Ох, вообще никак. Я уже двумя руками. Здесь бы очень сейчас мне подошли садовые ножницы. Но садовые ножницы, там вот эти вот носики, получается, они такие огромные, большие. Их я бы не смогла подвести под этот цветонос, поэтому нет, наверное, они бы мне тоже не помогли. Ну и кончики этих
Ножницы тоже справиться пока не могут, я вижу. Никак. И лишнего же не хочется срезать, знаете, аккуратненько стараюсь. Никак. Они у меня, вот, видите, просто гуляют по цветоносу. Срезаться не хотят. А ткань там, о, да. Смотрите, вот пошло гниение самой орхидеи. Вот. Видите? Вот пошло. Вот там все черное. Поэтому в любом случае мне его надо вырезать. Так как орхидея недавно пересажена, лишний раз ее дергать, доставать сейчас из грунта, конечно же, не хотелось бы этого делать. Но если придется, то придется. Но пока, знаете, пытаюсь справиться. Так. Вот что у меня происходит с этим ножницем. То, что я вам говорила. Постоянно гуляет вот это колесико. Вот так. Сейчас закрывается, оно гуляет и где-то переграждает мне закрытие полной ножницы. Такое происходит, кстати, с ними часто-часто. Предыдущие у меня были, ну, не одни ножницы. Вот сколько у меня было, такой ситуации не было. Хотя вроде и брала одного того же производителя. Знаете, вот здесь я еще нашла сейчас. Это просто был корень. Нет, не буду придираться, не там проблема. Проблема, конечно, в этом цветоносе, который мне надо сейчас полностью вырезать. И это будет самое сложное, наверное, это вырезать цветонос. После этого у меня все пойдет намного легче. Я уже, вот видите, выкручивать его пытаюсь, не просто вырезать, а уже думаю, ну хотя бы выкрутить его, вытащить его оттуда, этот цветонос. О, знаете, что пошло? Вроде пошло, ну, потому что вообще никак не шел этот цветонос. Снизу я его, вот, я его просто выкрутила. И сейчас я вам покажу, вот здесь какая некрасивая, вот она, черная ткань. И вот эту всю ткань нам с вами надо теперь вырезать. Ну что, я захватила очень много или я захватила мало, сейчас будет понятно. Когда режешь саму орхидею, она режется как по маслу мягко. А когда режешь вот место, где был цветонос, он, конечно, такой, знаете, закаменелый немножко. Здесь резать мне все намного тяжелее. Пойду за пинцетом. Попробую вот так зачистить сейчас. Оборвать просто плохую ткань, где достану я полностью. Убираем с вами все. Так. Еще надо подрезать. А здесь вот черное, вот это закукленный корень, который не пророс, я вижу. Сейчас я еще чуть-чуть подрежу ткань. Ой, видите, глубже пошло. Еще подрежу ткань. Смотрите, ну видно, вот. Еще чуть-чуть, и я вырежу эту гниющую часть. По крайней мере, сверху я ее уже зачистила, я вижу. Все, вот сверху у меня, видите, все зачищено, все хорошо. У меня когда-то такая ситуация была с сабой. Тоже на стволике, в каком-то таком центральном месте. И начала орхидея гнить. Всю ту же процедуру, как сейчас, я тогда провела. Орхидея спасена, наросло уже много потом новых листочков. И сейчас эта орхидея дала большой цветонос, там достаточно много бутонов, и раскрыла уже первый бутон. Вчера я, кстати, выкладывала для вас видео, где показывала обзор моих цветущих на данный момент орхидей. Кто пропустил, обязательно посмотрите. Ну, там только часть, причем меньшая намного часть. Так, я уже этот закукленный корень, кто заметил, начала тоже тут доставать, вырезать, потому что я вижу, что ниже ткань тоже некрасивая, мне не нравится. Так, еще чуть-чуть я подрежу. Весь инструмент, которым мы работаем с вами, обязательно обрабатываем до работы и после работы спиртосодержащими препаратами. Вот это обязательно. Ну, кто заказывает вот такие же, как я, скальпели, я на них ссылочку давала очень много во всех моих каналах. Поэтому, кто пропустил, может быть, обновлю под этим видео, тоже дам ссылку в следующем посте на весь инструмент. Здесь лезвия меняются, их там, по-моему, идет. Иногда бывает 5, иногда бывает 10, как в каких наборах. Просто если ситуация уже очень плохая или нечем обработать, ну тогда уже меняйте лезвие. Это я сейчас вырезаю, вот этот закукленный корень, потому что он тоже черный и меня смущает. А так, в принципе, если вот корень я уберу, или он пророс вниз листа, там ниже пошел, слушайте, да, наверное, или нет. Да, смотрите, там ниже пошел корень, вот, с испорченным веломеном, черным просто. Вот-вот-вот, я думаю, что это черное? Час. Угу. Вот. В общем-то,
Для хорошей работы мне придется это сделать, иначе я не зачищу до конца, у нас продолжится пожелтение. И тогда получается, что я сейчас практически ничего не сделала. Ой-ой-ой, что я сделала? Сейчас я вам, конечно, покажу эту ситуацию. Смотрите, я подломала сейчас маленький листик. Он, конечно, продолжит рост, но, понятно, он уже не срастется. Только что пальчиком сломала, к сожалению. Вот. Так, что у меня тут за ситуация? Этот корень, видите, он все равно испорченный. Поэтому я его просто вырежу полностью. Вот опять эта колесико, видите, перескочила. А я думаю, почему я не могу обрезать? Само собой гуляет. Не держится совершенно это колесико. Так, убрала. Сейчас корой немножко с вами разберем. Так, слушайте, здесь верхние корни, они тоже сгнили. Причем от ствола. Я их сейчас так полностью повырезаю, поубираю. Опять это колесико. Слушайте, ну это невыносимо. И каждый раз я с этим колесиком борюсь. Поэтому надо купить просто новые ножницы. Тут, наверное, ничего не сделаешь. Все. Убираю. Там все хорошо. Дальше идет. Попробую сейчас чуть-чуть подрезать ткань. Вот то, что мне не нравится. Видите, раз бороздка, два бороздка. Так, чисто. Глубоко, видите, не пошла гниль. Ну, как глубоко не пошла? Наполовину, скажем так. Ну да, дальше все чисто. Это уже от корней. Дальше я стала придираться. Но знаете, что я обнаружила? Хороший корень, что здесь попропадали корни. Причем от ствола. Смотрите, ниже корни хорошие, зеленые где-то. А от ствола корни просто у меня пропали. Орхидея пересажена неделю назад. За это время полита только 2 раза. Я просто хочу сейчас вам показать, что я обнаружила. Вот, все сухое от ствола. И по сути у меня только вот эти 2 корня. Понятное дело, я сейчас достану орхидею. Я просто вот так вырежу ее отсюда. Покажу вам, что осталось. Опа, все. Все. Вот что у нас с вами осталось. Давайте я зачищу эту шейку просто заново. В любом случае я обработаю. Сейчас пусть она подсохнет немножко. Эта шейка. Так, она сухая? Да, совершенно сухая. Чуть-чуть еще обрежу. Жалко. Что-то у меня золотой Будда не пошел, видите? По сути, это сейчас, полностью можно сказать, что это конкретно реанимашка. Будет 2 листочка, корни. Я буду, конечно, сажать. Сейчас просто пересажу в горшок поменьше орхидею. Единственное, что надо вот так. Препарат сболтать, потому что осадок появляется. Я беру препарат Стрикар. И вот так, видели, закрываю всю ткань, которую я обрезала. Все, что я открывала, я все полностью закрыла стрикарчиком. Все. Вот так это сейчас выглядит у меня. Пусть подсыхает немножко у меня, а я пойду сейчас подготовлю другой стаканчик, и мы ее посадим с вами. Уже подготовила стаканчик, набрала на дно керамзит, сделала отверстие. Сейчас примеримся. Так, буду сажать, наверное, на бок. Тут, получается, либо керамзит надо убирать вот так. Наверное, керамзит, да, лучше отодвину. Все, и заполняю. Так, чтобы хотя бы один корень у меня сейчас был у края горшка. По сути, это получается, даже по виду видно где-то, да? Воздушный корень, который был посажен в грунт, а корни, которые из грунта в грунт, они все пропали. И я вот вижу, где-то повышенная была влажность, потому что мошки, вот эти комарики, которые заводятся именно на повышенную влажность, они летают. Но за 2 полива орхидея сгнить не могла никак. Высохнуть тоже она не могла. Скорее всего, было какое-то вялотекущее заболевание. И с пересадкой где-то ослабился иммунитет растения, и оно пошло активно развиваться. Учитывая, что корни просто мгновенно за неделю высохли и от шейки, а дальше-то внизу были хорошие корни, вот я сейчас выбрасывала грунт в мусорку. Дальше были зеленые хорошие корни, они просто высохли сверху. Скорее всего, какой-то ризоктониоз был. И вот он активно моментом, видите, развился и просто убил все корни растения. Но дальше, так как корни только 2, конкретно по этому корню и буду смотреть, когда надо поливать орхидею, на него и буду я ориентироваться дальше. Хорошо, чтобы еще и процесс остановился, потому что у нас-то с вами, ладно, корни высохли, да, и мы получили реанимашку. Но мы помним, что у нас здесь еще и лист желтел как раз-то. То есть здесь наложилось у нас 2 проблемы, одна на другую.
Ну и, конечно, теперь будет тяжело, скажу так. Не просто. Не могу сказать, что это критическая ситуация. Главное остановить пожелтение вот на стволике. А корни, они постепенно нарастут. В таких ситуациях я корни наращивала не раз, поэтому ситуация эта, и я конкретно с корнями не боюсь. Ой, смотрите, я ее даже так неплохо, скажу вам, усадила. Так, добавлю туда помельче коры под саму шейку орхидеи. Так, еще прикрою. Вот так. Плотно, может быть, и не буду сажать, в том плане, что мне надо будет за шейкой наблюдать, чтобы я видела, и дальше не шло именно пожелтение, ну, которое, можно сказать, равно гниению орхидеи. Так, и вот с этой стороны еще одну, нет, еще несколько штучек я положу. Вот так. И будет у нас замечательно с вами. Ну, как замечательно, учитывая обстоятельства и те водные, которые у нас с вами есть теперь на данный момент. Мы сделали, по крайней мере, максимум. Просто максимум, который можно было сделать для этой орхидеи. Все. Дальше наблюдаем с вами за этой орхидеей. Ну вот полив буду смотреть вот конкретно за этим корнем и поливать орхидею. Ну, такая реанимашка, к сожалению, у меня получилась орхидея золотой Будда. Видели, начинали с одного, а закончили с вами совсем неожиданной ситуацией, совсем другим. Желаю всем хорошего времени суток. Кто пропустил обзор моих цветущих орхидей, посмотрите видео, оставлю ссылку в первом закрепленном комментарии. Пока-пока.